И вот буквально свежий Пушкин сегодня в поезде из Петербурга в Москву. Я написала стихи. Их еще никто не слышал. Я дерево. Представьте только, что средь ночи в тишине, звенящий стоном, в моей груди рождается росток и обретает золотую крону. Разбрасывая время из борозд коры, пространство реже на полоски, и в корне превращается нутро, и все его возможные отростки. Я дерево теперь навеки, век мой долг даже верным бесконечен, и торопиться некуда. И грех ли, что мои врастают руки в эти плечи? Я дерево, ты вся в моих ветвях, раскинутых подобно паутине по всей вселенной. И выходит так, что нас никак не разделить отныне.